Почему в начале Второй мировой запрещали стрелять по немецким самолетам? Летом 1941 года над советскими городами спокойно летали немецкие самолеты. Солдаты внизу были в ярости, а гражданские не понимают, почему враг летает, как у себя дома, но почему ПВО все-таки не стреляло. Советское командование понимало, что эти самолеты ничего не бомбят. Они ведут аэрофотосъемку, изучают расположение частей, проверяют реакцию ПВО. И если открыть огонь, ты сразу показываешь, где стоят зенитки, какая дальность и кто вообще прикрывает город. Поэтому первые месяцы врагу позволяли летать как дома. А когда начались настоящие налеты, эти же маршруты превратились для Люфтваффе в настоящую ловушку.